Ну, спасибо за комментарии. Я их прочитал. Надеюсь, будут еще. А награду вам я нашел премьеру песни на стихи. Не помню кого. Софья Шок Сергеева поет. Песня называется «Рябинушка». Я ее не слушал, а прочел только название. Какие я буду давать комментарии, я не знаю. Но что-нибудь придумаю. А вы слушайте Софью Шок. Она лечит вас голос.